А ви бачите М1, а ви бачите лайвіку та містера Сані стартап шоу вже в ефірі. І сьогодні ми дізнаємося про додаток для розриву стосунків. За яку суму можна купити реактивний ранець? Кінопостери зі спойлерами. Слушай, я начну, на самом деле, с реактивного ранца. В детстве я просто мечтала о такой штуке, и сейчас... Ты уявлялась в Мэри Поппинс на да, паразольце, ну, так? Да, маленькой девочкой с большим ранцем. На самом деле, школьникам это было бы сейчас полезно. Вот, вот и слушайте. Новозеландская компания, создатель первых реактивных ранцев под названием Martin Aircraft Company, обещает старт продаж первых аппаратов уже во второй половине 2016 года. а Ост... правда, не для школьников, потому что они кушают, кошту... кошту... 150 тысяч баксов! А между прочим, для их управления используется всего два джойстика и один тачскрин. И еще аппарат оснащен двигателем в 200 лошадиных сил! Это капец, друзья! Он может летать на высоте 1000 метров, а длительность полета совершать в 30 минут. То есть как раз Мэри Поппинс завидует нервно. И развивать скорость может до 74 километров в час. Вот. И, до аппарат может поднимать 120 килограммов его власника, То что, если вы раптом утю вагова помещаетесь, от вам можно будет летать или татать. Пропоную сейчас подуваться на апп для разлучений. Ну ты же помнишь, такая фраза, я снова ее Я шукаю э, житья, я шукаю кухание всего жития на литу. Неправда, я знаю, что вот расставание всегда печалька, всегда печалька. И именно авторы приложения знают об этом как никто другой. И для этого они создали специальное новое оригинальное приложение под названием Binder. А именно поэтому вот они выслушивали множество историй, приключений своих друзей на отдыхе, там о том, что кто-то закрутил с кем-то роман. Короче, они просто подумали, нужно помочь друзьям расстаться и расставить все точки над «и». При этом так, чтобы это было ну, и с жартом, чтобы было и с акцентами смешным и для того, чтобы этот это додаток сделал и взял всю ответственность на себя. То есть вы просто кликаете по этому додатку, там подбирается нужный текст, который будет выбивать слезу, або ж там смех с вашего вашу и-кохану-и, або ж кохану и в результате вы разом смеетесь над тем, чем у вас там отбывалось целое лето. Да, и после этого адресанту своему важному, уже экс-любимому высылается подобное сообщение, и он со слезами на глазах его слышит, смотрит на него. Ну, О, свято, я На самом деле, по-моему, как раз это причина расставаться еще раньше. Получать такие сообщения будет просто ужасно. Вот, А сейчас еще, кстати, есть люди, Люди, які займаються такими собі кінопостерами з со спойлерами. Вот Польський дизайнер Давід Фроджак створив серію креативних постерів, які скривають кінцівки популярних фільмів. Знаєш, я б його просто придушив за це, тому що так ти йдеш на фільм, а тут ти вже знаєш, що він завершиться. <су> <су> Як так можна? На плакатах і в підписах до них є спойлери про фільми. Тож, якщо ви раптом збираєтеся на цей фільм, і раптом ви ще не дивилися його, то ні в якому разі не дивіться та не спостерігаєте за цими постерами. Мне ну кажется, а дизайнер об'єті. Що... Мне кажется, что Дэвид как раз эту идею, так сказать, сгенерировал у моей подружки, потому что с ней в кино не ходи, она сразу тебе расскажет, чем все завершится. Сразу! Почему? Зачем спойлить так? Тысячи стартапов из всей Украины взяли участие в батле Идея X. трое проможут и отримуют стартовый капитал от Нескафе в одному. Кто это будет? Побачь завтра в 17.00 на М1. А знаете, еще же сегодня мы так много всего интересного делали. Например, мы обсуждали такой себе Які інтересний які фестиваль спортивно спортивна І Крезі Дейси нам розповідала, як створити свій власний а, фестиваль, як його відкрити, як його розкрутити? Ігор, Володимир та Олександр, начинається З із з хороших друзів, які да. підтримують твою ідею, які ви смотрите в одну сторону. И хотите собрать отличное, отличное количество Таких же хороших, людей красивых по людей, прекрасному да. поводу. А еще мы выясняли со звездами смысл слова профит. Давайте вспомним со слезами на глазах, как это у нас было. Профит. Лекарство. Фит это как? А може не лікарство? Не знаю. Зразу профілакторії у мене. Я першу асоціацію кажу. Я взагалі в цьому не сіку фішку. Профіт, це для мене якийсь піроженка, Хай буде так. Гарний профіт. Будеш профіт, буду. Пошлі. І ми покінчили з понеділком на сьогодні. А Ще вас вітаємо. І завтра у нас уже фінал батла стартапів. Ви вже пам'ять об этом просто не забувайте. Ми збираємося Збираємося о 14 потім проведжаємо о 15 16 шістнадцяту. А о 17 фінал битви стартапів. Тож перебувайте на зв'язку перед вашими телекранами. 1. Прием, прием, до встречи!